Начальник нашого генштабу Гнатов він також анонсує блокаут у Москві, враховуючи всю цю ситуацію у нас. І видання Wall Street Journal пише про те, що Сполучені Штати Америки нададуть Києву розвіддані щодо ударів глиб Російської Федерації, і самі Росіяни там в своїх пабліках вже почали волати і кричати Ми не хочемо аби їх тут. Будинки так знову ж таки руйнувалися і треба вдарити взагалі по Європі. Так все ж таки це риторика, чи це якби ну, будуть таким, такими наші дії, і ми попереджуємо або намагаємося зупинити їхні удари по нас чи як? Ну, от генералам надо дати хороший совет. Давайте я полковник генералам совет передам. Ви, коли на ставку ходите, ходите на нее в масках антигріпозних. которые прикрывают. Потому что, скорее всего, бацилла там на ставке, этой, артистическая бацилла там есть где-то. То есть, и они эти, этой бациллой анонсиками, видосиками, гундосиками где-то заражаются. То есть, вирус какой-то артистический или еще кто-нибудь. Ну, зачем надо было анонсировать какие-то удары? Вы сначала ударьте, Сначала создайте реальный блэкаут, допустим, почему ударить надо по военным объектам, не по инфраструктурным, зачем это делать. У них военные объекты в достаточном количестве, после уничтожения которых ляжет вообще вся Москва. Почему? Потому что на, российских, российские военные, на российские военные объекты запитана в том числе и гражданская инфраструктура. То есть вы бьете грубо по военному, то есть по, по генерации, допустим, генераторам, газогенераторам, которые аэродром а на нем еще висит целый район москвы она только ж бейте как ж как раз с этой задачей чтобы положить аэродром то что еще потом пол москвы ляжет тоже другой вопрос связанный с российской безалаберности по крайней мере и неподготовкой к войне это как минимум то есть вот в таком режиме сначала надо сделать а не анонсировать то есть еще анонсисты у нас в генштабе тем более на уровнях Натова, ну Гнатов -то толковый генерал, вот кто кто вот от гнатого такого конечно не ожидал, но это скорее всего заразился, без маски сходил на э, это на, на, на ставку. то есть на давайте купим ему масок, пусть э, следующий как вылечится от этой бациллы, дальше в масках ходит и, и друзьям раздаст Про фронт, коли ми говоримо, керівник управління штурмовими підрозділами Валентин Манько заявив, що сили оборони стискають кільце на добропіллі, і там фінальний етап операції наразі проводиться. І в цілому він каже, що якби скрізь ми зупиняємо ворога, і ось ці всі прогалини, скажімо так, прориви там невеликими групами. Ми, якби ну, їх усуваємо називаємо Все це. Тобто, чи можна говорити тоді вже про певну стабілізацію, якщо каже про неї Манько? Ну, Манько, знает просто с 2014 года несколько даже операций как-то проводили, небольших, конечно, по Донецкому направлению еще в 2014 году, потому если говорит, то однозначно это действие как таковые. то есть она говорит по действиям. Вопрос локации, то есть вопрос решения Добропольской проблемы, да, однозначно она сейчас решается, она еще полностью не решена, но опять же там две проблемы. Там первая проблема это сам прорыв, то есть прорыв в линии фронта, вот там она до сих пор осталась, потому что количество войск российских в районе Покровска, ну, больше сотни тысяч. То есть проблема прорыва не решена. И это не Манько делать должен, потому что он руководит штурмовыми группами. Это Сырский должен работать по этому направлению, усилить плотность войск под, под ну, в направлении Мирноград-Константиновка. Провести войсковую операцию по возвращению как минимум к этой трассе. Надо отбросить россиян за трассу. Потому что сам по себе прорыв он до сих пор есть, он никуда не делся. А Манько конкретно работает по тем участникам прорыва, которые вышли за, вышли за пределы, допустим, контроля материнской базы, так называется. То есть они просто оторвались от самого, самого, самой базы прорыв. Естественно, Банько, Манько ну, имеется в виду, штумовые части наши. Сейчас их зачистят, и они действительно их то зачистят. Хотя россияне ждут, то есть не сдаются, они довольно-таки огрызаются, у них армейские запасы остались. Вроде как их там в огневом мешке, то есть практически в полуокружении, под определенным контролем логистика там нашими штурмовыми группами. Но они не собирают, они ждут прорыва российского именно ждут, то есть они ждут того, что сейчас россияне из-под Покровска выйдут в сторону Доброполя по этому направлению, где они сейчас находятся, и дальше будут продолжать наступательные операции. То есть в этом смысле проблема не решена. То есть проблема прорыва самого, то есть самого фронта не решена. Хотя Манько, конечно, зачищает и довольно-таки успешно зачищает там, и очень грамотно насколько я знаю, информация там с места идет, очень грамотно работает как раз по этому направлению, плюс по сумскому направлению. Вот он мало, мало мы, кстати, тоже об этом говорим. А идет зачистка по сумскому направлению, до, как мы с вами говорили, до конца года там могут зачистить наши, кстати, опять же, те же штурмовые группы, могут зачистить полностью вклинение россиян в Сумскую область. Но это наземное, так называемое, вклинение. Там возможность такая есть. И россияне там не сильно сопротивляются. Оставили на убой, несколько тысяч российских этих федерастов и, в принципе, сильно не парятся этим направлением. Потому что для них, в принципе, выход нас на границу Курской области уже не сильно опасен. Они прекрасно понимают, что мы сейчас отрабатываем определенный свой алгоритм. Потому работают с точки зрения, еще раз повторюсь, с точки зрения выполнения задач штурмовыми группами, они молодцы, красавцы, задачи действительно выполняются, но глобально, стратегически до сих пор вот проблема Покровского направления не решена. Больше сотни тысяч российских войск, пусть без техники, там, кстати, Мадяр очень хорошо работает, не дает возможности техники россиян, которые не подтянули под вторую волну, выйти на линию голосового Но личным составом, даже на ослах, они пойдут на мотоциклах, на велосипедах, на самокатах, в конце концов, на лыжах пойдут в наступление, пытаться проломиться и, по крайней мере, просочиться. Додам інформацію. Ви кажете, що має займатися головком. Він перебуває так. Так були повідомлення, що він працює на добропільському напрямку щодо Сумської області. Ви кажете, що відбувається там, а зачистка штурмовим підрозділу, Манько теж підтверджує цю інформацію. каже, що продовжують підрозділи утримувати і буферну зону на території Курської області. Гарман Єврович, ви також згадували Мадяра. Так от Мадяр е, відзвітував за вересень, сказав, що там близько 19 об'єктів на території Російської Федерації були е, уражені, НПЗ, газорозподільчі станції. Ну, ми перераховували так, і обговорювали детально, коли все це відбувалося. І крім того, він анонсує розширення групування сил безпілотних систем. Зокрема, Аптехі Мадяра вдвічі нарощено 414 окремо окрему окрему бригаду. Ну, тобто, це збільшення. Також 14-й окремий полк розширено до першого окремого центру сил безпілотних систем. Ну і там ще кілька полків він перераховує і в цілому каже, що поки угрупування сил безпілотних це 2% від загальної штатної чисельності сил оборони, а треба 5. Тоді, якщо відбувається таке нарощення особового складу, це ж означає, що тоді і ударів буде більше вдвічі, принаймні. Если будет чем бить, тут же очень важно, это же завязка в средствах поражения. Конечно, ну, 5, я бы даже больше, как-то он мало берет. До 10% сейчас у нас должна быть, около 10% должно быть в силах беспилотных систем. Просто по разным видам войск. То есть, в, как род войск, в сухопутных войсках должен быть свой силы беспилотных систем. Вот сейчас создается в морских, в морских военно-морском флоте, тоже это, этот блок силы беспилотных систем. Ну, потому что там подводные беспилотники, надводные беспилотники, авиационные, кстати, компоненты должны быть. В воздушных силах должен быть целый, целый род войск именно беспилотников, потому что уже будут заходить и кизелеми. В конце концов, у нас движок хорошо себя показал. В турецкой кизилеме. это уже тяжелый беспилотник, который можно работать с авиационной точки зрения довольно-таки успешно, который в конце концов может заменить некоторые задачи наших, нашей авиации. То есть, вот если говорить полностью о силах беспилотных систем, имеется в виду в каждом, в каждом виде войск, то до 10% должно быть, где-то так. Потому Мадьяр тут чуть занижает. Скорее всего, просто ну, пока не понимают наше военно-политическое руководство, а именно той критичной на данный этапе критичной необходимости именно в развитии этого направления. Я как летчик, я сколько раз об этом говорила, прекрасно понимаю, имея определенные аналитические способности, что впереди эта эра беспилотной авиации. Да, летать уже летчики, наверное, не будут, но, ну, по крайней мере, в воздухе. Потому что намного проще, намного эффективнее выполнить боевые задачи смогут беспилотники, так как не будет ограничителя по перегрузкам в качестве летного состава. Максимум 9 единиц летчик может выдержать, а дальше создание падает. Сознание теряется. То есть дальнейшее движение должно быть уже в несколько десятков. Единиц перегрузки имеется за перегрузку. Ну и принятие решения по разным позициям с большой скоростью должно приниматься, и летный состав просто не успеет за этим. Это Впереди искусственный интеллект работать будет над этим вопросом. То есть у нас впереди однозначно должна быть основная основной упор именно на беспилотники разного уровня. Подводные, надводные, наземные, воздушные, ракетные, авиационные, какие угодно. То есть в, в этом смысле. И тут Мадяр очень правильно поставил цель как таковой. Вопрос в что ему не дают. Не дают финансов, может быть, не дают каких-то полномочий. Которую він мог би в принципе, взяти на себя і выполнять бойові задачі. Треба помогать, давить на военно-политическое руководство різними методами, помогать допомагати мадяру, по крайней мере, в його починаті. Роман Єврович, така два десятки уражених об'єктів на території сираки, яких в суттєві так і найбільше МПЗ і Газорозподільчні станції, ну тобто лише за місяць, два десятки як ви оцінюєте цю роботу? Якщо оцінювати роботу за цей год. так это, это, это не сколько. Почему? Потому что полгода дурака валяли. Груши околачивали тем местом, которые не груши околачивать надо. Ну реально, мы сколько матю, матюкались с вами с утра до вечера. Было в нескольких, там вот с десяток у меня в сутки эфиров. Так в каждом маты 12-этажные были, почему не бьем. Полгода не били по российским НПЗ. А если бы не остановили в марте месяце удары по российскому НПЗ наши зеленые эти порыхи, а именно они остановили. Мы же помним тогда этого Парису, который с трусов выпрыгивал в, у саудитов, рассказывая, что это они придумали, это их идея остановить удары по российской энергетике. Ну, молодцы, остановили, вопросов нет. И, а сейчас продолжили, так эффект какой? Если бы били с марта месяца уже бы у россиян, сейчас они бы уже реально на ослах Осла, вернее, не так, на осликах. Ослы на осликах. Ну, примерно так. Мы же видим за два месяца какой эффект эффект колоссальнейший. То есть, не дай бог, сейчас остановят. Если остановят, вставить стенки надо остановителей этих, которые не дают возможности наработать по российские нефтянки. Но мы не будем повторяться, мы уже миллиарды раз об этом говорили, что для нас это очень важно. Вопрос в другом. Да, два десятка нефтеперерабатывающих или нефтегазовых элементов России да, поражено, вырубили треть российской нефтянки а нефтепровод «Дружба» качает смерть для наших пацанов на линии боевого соприкосновения, включая и подчиненных Мадьяр. Ну вот, вот он, 50 километров до «Дружбы», до «Унечи» 50 километров. Сколько мы за «Унечу» говорим? Четвертый год? Вот четвертый год говорим за этот нефтепровод, который в сутки прокачивает 300 тысяч баррелей нефти в одну сторону, а в обратную сторону качает 18 миллионов долларов за эти 300 тысяч баррелей нефти. 18 миллионов долларов, до которых достать рукой подать 50 километров. Не говоря вообще, что часть нефтепровода дружба, вообще через Украину. Проходит. Там надо только вентиль закрутить. Вот и все. А дальше начинается барыжничество зеленое. с разными посылами. Там Орбан, там Фицо, там Трамп, там Байден, там еще кто, там еще какая-то бабушка сказала и так далее и тому подобное. Но факт остается фактом смерть качается для наших пацанов на линии боевого соприкосновения по этой трубе, до которой можно достать на раз, два, три. 50 километров смерчами наверните. Но ну, вы видите смерть и наверните по этой унече. Там не останется вообще ничего. И не будет никаких вопросов. Никому никаких вопросов не будет. И по этой трубе смерть качаться не будет дальше. Потому с хорошими, вроде бы как, посылами Выходит Мадяр, рассказывая про два десятка уничтоженных вопрос к Мадяру, по, по нефтепроводу дружба качается? Качается, все. И вот это все, что он там два десятка где-то там порушил, ставится на нем крест, потому что в этот же день, каждый день он хоронит своих пацанов, которых убивают вот эти 18 миллионов долларов, получаемых россиянами. После этого все эти положительные выпрыгивания, ну они нивелируются в ноль полностью. Потому пока дружба будет качать смерть для наших ребят на линии фронта, пока никаких положительных эмоций от работы и Мадьяра в том числе абсолютно не будет.